Завдяки посиленому складу провенорфорте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенорфорте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Жодна війна не безкінечна. Валерій Пекар про віру та зневіру. Во-первых, у мене вопрос. Ви в мегарегулятор довольні? От вам нравится тут ущерб, який ваше безумне. политика наносит теперь и политическому авторитету нашей страны вы не смогли побороть инфляцию но вы довольны тем как запад рукоплещет вашей ставки 20 плюс процентов и как он ее использует вы этого добивались. Зневіра ще гірше лихо ніж марні сподівання. Багатьом не подобається, коли я пишу про російські воєнні невдачі, про економічну кризу в Росії, про поступовий занепад всіх імперських скрів. Вони вбачають в цьому створення марних очікувань швидкого замирення, чи навіть швидкої перемоги, чи навіть швидкого розпаду Росії. Щось на кшталт 2-3 тижні. Але я постійно підкреслюю, що швидко не буде: що Трамп не прийде, порядок не наведе, що розмови про швидкий мир і вибори, вибори вже за кілька місяців марні й шкідливі, але і в протилежний бік не треба хилитися. Розмови про столітню війну, про наступні війни, в яких знову і знову воюватимуть наступні покоління українців, не менш шкідливі. Вони створюють хибне відчуття безнадії, а саме цього прагне ворог. Битися в умовах безнадії можуть лише дуже сильні особистості, а таких за визначенням небагато. Більшості людей потрібна надія. Перша надія справді є. Жодна війна не безкінечна. Жодна імперія не вічна, зневіра ще гірше лихо, ніж марні сподівання, бо не впадати в марні сподівання, можна навчитися, а зі зневіри виходу нема. Першими ламались ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань про те, що може чи не може статися. Казав Віктор Франкл, в'язень концтабору, вчений психіатр. Щоб війна закінчилася, нам всім треба перемкнутися на режим війни, поставити перемогу першим пріоритетом свого життя. Тому що все решта, особисті здобутки, розвиток бізнесу, політичні перемоги, відновлення громад тощо є наслідком завершення війни та сталого миру. Не буде сталого миру, не буде нічого. Війна не завершується від мирних заклинань. Війна завершується тоді, коли накопичується критична маса зусиль. Ми ще далекі від цієї точки. Давайте наближати. Ну, знаете, это, как как его называть точнее по-русски, не знаю, оружие, можно так сказать, используя живых людей. Оно более активно использовалось раньше, особенно вот после того, когда Лукашенко сфальсифицировал выборы в 2020 году и... Как мы знаем, начались протесты и а, также репрессии Лукашенко. Ну и понятно, что тогда Литва, как и Польша, как и Латвия, вот эти три государства, наверное, основные, на которые это было направлено, они а, само по собой поддержали а, демократическую Беларусь. И совсем натурально, что... Литва является одним из таких государств, где э, можно назвать э, центр белорусской демократии. То есть, э, все те, которые преследовались, как, которые могли, естественно, они в том числе и нашли убежище в Литве. Так это было связано больше с тем в последнее время. Конечно, мы видим там за неделю десят, десяток попыток прорваться через границу, которая теперь укрепленная, но в последнее время это меньше интенсивное, и на, на самом деле больше, наверное, наблюдается вот как раз на границе с Польшей. Мне трудно сказать, чем когда этот выбор какими факторами вот против кого больше это мероприятие я не знаю направлять вот какими причинами и когда вот режим на это вот принимает определенные решения но всем понятно что тут никто не может быть без безопасности и действительно вот так подталкивая людей на на, ну, на самом деле даже за людей не считая вот этих мигрантов они в любое время режим Лукашенко это может возобновить с новой интенсивностью. Хотя но ну, нужно признать, что последние уже, может быть, несколько лет это явление ну, меньше такое интенсивное, но раз за разом это все равно случается. Данис, также президент Литвы Гитанас Науседа заявлял, что страны региона могут присоединиться к этому иску, который его страна подала против Беларуси, Международный суд ООН в Гаге из-за спровоцированного миграционного кризиса. Какие страны могли бы присоединиться? Изъявили ли уже желание? Мы знаем, что от миграционного кризиса также страдала Польша, несколько меньше Финляндия. Вот что у нас сейчас известно? Какие страны готовы присоединиться и что это в принципе даст? Ну, знаете, во-первых, могли бы присоединиться те страны, которые от этого страдают или страдали, но от этой угрозы. Так это еще не только вами названная Польша, но и Латвия, а также ну, Финляндия, хотя там, конечно, ну, так формально не, не режим Лукашенко это все делает. Но на, на самом деле ну, мы все понимаем, что Лукашенко только марионетка в руках Путина. Но знаете, я тут большим... Ну, теоретически еще могут присоединиться любое государство, для которого этот вопрос, юридический вопрос, актуален. То есть использование незаконного перемещения мигрантов вот в таких целях, которые вот предпринимал и предпринимает режим Лукашенко. Но знаете, я тут большим оптимизмом ну, не, не, не имею на это основания, потому что вот, очень может даже так быть, что Литва останется единственным государством. И тут действительно нужно сказать вот, самые лучшие слова как нашему бывшему правительству, которое ну, на самом деле это все дело и начинало, и теперешнему за то, что продолжает. И мне трудно, знаете, сказать, потому что ну, мы тут даже вот в Европейском парламенте не находим никак ответа, почему власти других стран, в том числе и Польши, и Латвии, и других можно тут перечислить, они не присоединяются к инициативе Литвы. И это не первая такая инициатива, поскольку, ну, вы знаете, наверное, что Литва также передала ситуацию, связанную с преступлениями против человечности в Беларуси, передала в Международный уголовный суд. И тут мы тоже рассчитывали, что будут больше государств, которым для этого актуально, опять же, та же самая Польша, например, но, к сожалению, такого политического решения нету. И э, тут можно еще э, вспомнить то, что Литва на самом деле, наверное, единственным государством в мире является, которое, ну хоть как-то, ведет расследование преступлений человечности э, совершенных режимом Лукашенко уже в Беларуси.